Итак, в сегодняшнем заходе поставлены почти без износа с Японии диски тормозные по 400 рублей, купленные в Владивостоке. Вот такие вот пружинки от восьмерки. В предыдущих постах в этой теме было. Это от восьмерки, где-то с задних тормозов нижняя пружинка, скорее всего. Вот, суппорта пошатал, все, ничего не бьет. Ну, соответственно, здесь то же самое. Шплинта не было, на всякий случай поставил, хотя понятно, что он не нужен. Пружинка. Скорее всего, шум суппортов должен прекратиться. Пружинку в этот раз поставил одну. Самый большой люфт происходит вот в этом месте. Вот поэтому пружина стоит именно так и именно здесь. Потому что в этом месте люфта в направляйках нет. Почему я и не меняю скобу с направляйками, с суппортом, с рабочим поршнем? Потому что здесь люфта по жизни нет, там все нормально. Но стук суппортов, конечно же, есть. Вот старая машина. Поэтому пружинка стоит здесь, теперь стука не будет.